милостивый Господи. Как немного нужен для счастья. Сидеть уютно и тепло в таком вагоне. Пить чай у лампы. И беседовать о хорошем со случайным попутчиком. И уезжать навсегда, насовсем, чтобы не тянулась следом эта бессмысленная череда лет и поступков. Ой, Господи. Теперь я знаю, наверное. Достаточно один раз предать. Один раз солгать тому, во что верил, что любил, уже не выбраться. Из цепи предательства лжи уже не выбраться.